Отмечается такой праздник. Собрались очень много детей, мам, родителей, бабушек и дедушек. И здесь сегодня очень большое гуляние. Все участвуют, всем очень приятно. Молодцы! Спасибо за приз. Всем хорошее продолжение и окончание зимы и прекрасное наступление весны. Всех поздравляем с Масленицей. Это замечательный праздник, светлый, добрый. Сегодня мы в Элтон-парке выиграли призы такие вот замечательные. А всего лишь с утра испекли блины, нам повезло. Ура! Thank you.
всех с праздником Великой Масленицы. Желаю всем здоровья, счастья, благополучия. Компании «Крост» отдельное огромное спасибо за такую прекрасную организацию, за прекрасные призы. Всего вам доброго и процветания в дальнейшем. Поздравляю всех с этим прекрасным праздником, Масленицей. Спасибо большое организации компании «Крост» за прекрасный этот праздник, за прекрасный конкурс, за хорошее настроение весеннее. Хотела бы поблагодарить концерн «Крост» за ежегодные веселые праздники и за полезные подарки. Пускай в нашей семье будет тепло, весело и уютно. Спасибо всем за такие веселые праздники и подарки. Всегда участвуем в разных мероприятиях, которые они нам предоставляют. Это и детские праздники, новогодние, и масленица. И я не раз уже участвую в масленице, но выиграла первый раз, чему очень рада и благодарна компании. Спасибо, мы всегда любим и всегда ждем с нетерпением ваших новых праздников. Впервые в этом году я решила принять участие в конкурсе, организованном Кростом, экспертом. И, в общем, я победила, и мои дети болели за меня. Я болела за маму, чтобы она выиграла в конкурс блинов. Когда она выиграла, я очень была рада. Thank you.
с Масленицей. Спасибо за этот конкурс. Я очень рада, что заняла второе место. Спасибо Кросту за организованный праздник, за веселье. Мы старались победить. Очень все понравилось, все весело и вкусно. Спасибо.